Хорошо, итак, сегодня наша тема какая будет? Кроме чая вкусного. Стоит ли что-то делать, если у нас и так все хорошо в отношениях? Но, если честно, когда мы обсуждали с тобой первый раз эту тему, я такой подумал, ну а зачем? Если все классно, хорошо. Потом вдруг я, допер, скажем так, что если костер горит, и туда не подкладываешь, насколько его хватит? Рано или поздно эти дрова, эти угли сгорят, и что дальше? Да, я с тобой абсолютно согласна, что бывает тогда такое ощущение, когда пара только поженилась, у них там медовый месяц, все прекрасно. Еще когда нету совместных детей, их быт не обременен еще какими-то обязательствами, и они просто наслаждаются. Зачем им вообще какие-то дополнительные усилия, если и так все хорошо едет? И вот на этот вопрос я подумала и подумала, что в самом деле прекрасно, как ты говоришь, с самого старта уже подкидывать дрова в этот костер, что он и так горит, но когда уже создаются на старте определенные семейные традиции, это поможет выстоять, когда потом ваш корабль вдруг начнет штормить, ваши вот эти традиции и привычки, которые уже выработались, будут служить как такими якорями, чтобы вот никуда не унесло в сторону. И это какие-то семейные лайфхаки, которыми мы с тобой пользуемся. Мы можем просто сейчас поделиться, что можно сделать, чтобы еще больше улучшать отношения. Ну, на правах мужчины я даю первое слово женщине все-таки. Что из того, как я к тебе отношусь, что бы ты, что для тебя более важно, скажем так, да? То есть то, что повторяется изо дня в день или там из недели в неделю, как это работает? Мне нравится то, что у тебя уже есть такая привычка. Не знаю, как это так сложилось, но не нужно там тебе смотреть какие-то видео, что говорите женщинам комплименты и так далее, что ты каждый день делаешь мне комплименты, каждый день даешь мне благодарность, каждый день в каких-то вот моментах бытовых, что ты всегда отметишь, если там чисто убрано, вкусно приготовлено. Для женщины это очень важно, потому что очень часто мужчины говорят, я вот там, что ты сегодня делала за день? Как бы с такой вот претензией. И мне приятно, что ты никогда не задавал мне такого вопроса. И наоборот, когда у меня начинает разъедать меня это чувство какой-то собственной бесполезности, что я была дома и просто отдыхала, какое-то чувство вины, и ты начинаешь мне как ты отдыхала, что ты там и пол помыла, стирку загрузила, убралась на кухне, что ты как бы достаточно сделала. И мне очень важна вот эта твоя поддержка. И то есть со стороны мужчины мне очень приятно то, что ты даешь мне. И я всегда чувствую себя женщиной, защищенной в безопасности рядом с тобой. Ну, видишь ли, я же не выдумываю эти комплименты или то, что ты сделала. Может быть, этому способствовал момент, когда я жил один с детьми, и я был и папой, и мамой. И вот я убирал этот коврик входной, зеркала на шкафу купе отмывал на входе, да, в кухне этот фартук, газовая плита, или там электро была в тот момент, еще там что-то, да, то есть заходишь в ванную, чистое зеркало, я его отмывал, чистая раковина, там, унитаз, все, я Мгм. это делал, ну, в основном. И когда я сейчас захожу, и я это всегда все вижу. Прямо с порога. Вот я захожу, я знаю, что сегодня моя Настенька сделала уборку. Я захожу в кухню чисто, не залапаны там эти дверки Мгм. в кухне шкафчиков. Поэтому, конечно, я благодарен тебе. И я бы хотел даже такой совет оставить для мужчин, которые нас смотрят, что если вы думаете, что все само собой, это не так. И иногда мужчины говорят, да я знаю, я понимаю, остался на пару дней, перебился кое-как без жены, он думает, что он уже герой. Но попробовал бы такой мужчина пожить, например, полгода-год сам, поухаживать за своей семьей, это был бы совершенно другой вопрос. И, соответственно, вот если бы я так не делал, скажи твои эмоции, вот если бы я не замечал того, что ты делаешь по дому, как ты могла бы себя вести? Э, Мне не нужно
что-то вот представлять, потому что у меня был такой опыт, и я знаю, что когда живешь с человеком и ну, не слышишь благодарности, даже просто как само собой все разумеется, то такой, скажем, пониженный эмоциональный фон, что всегда чувствуешь, что то, что ты делаешь, намного менее важно, чем то, что делает он. Когда подчеркиваются заслуги мужчины, что он ходит на работу, он зарабатывает деньги, он решает вопросы семьи, ну а ты уже как бы как бытовой какой-то работник, у которого задача следить за порядком, за пищей, больше как домоработница и вообще так как-то просто грустненько. Как женщина я могу сказать, что просто грустненько. Какое-то обесценивание происходит своей работы, да, ты делаешь, это ничего не видно. Все, вроде бы все как и было. Мгм. Хотела бы тебя спросить, а что я, какие мои привычки, так сказать, помогают или даже просто нравятся тебе на данном этапе? Твоя нежадность. Ну, я имею в виду в плане наших отношений, что как только ты проснулась, первое самое, я заметил, что ты делаешь самое первое, я вот когда сижу, работаю обычно, да, ты просыпаешься немного позже, я раньше встаю, и ты подходишь, меня обнимаешь всегда, подойдешь, обнимешь меня, и мне это так приятно, даже если там у меня камера включена, или там у меня созвон какой-то, у меня удаленная работа, это для наших зрителей, да, вот, и я работаю из дома, но самое, и вот это каждое утро, вот я смотрел одно видео такое мотивирующее, какой-то генерал, там, полковник армии говорил, что первая победа, ты встал, заслал кровать, ты уже победил, да, и ты ну, продолжай побеждать дальше, делай что-то дальше, ты уже один раз победил, ты не бросил бардак какой-то, а ты уже начал, ну, с себя, как бы, да, вот. И ты вот так побеждаешь с утра, ну, как бы наши отношения, что ли, в таком хорошем ключе. То есть я сижу, работаю, тут любимый ну, обнимает меня, подходит и говорит, что любит меня, благословляет меня. Потом ты идешь в кухню, ставишь чайник, делаешь нам завтрак. Я вот говорю, мне эмоции переполняют. Я не могу об этом, ну, как бы без слез говорить, да, это потрясающе. И я хочу сказать уже для тех женщин, дать совет, которые, ну, думают, как, ну, вот, хотя нет, я не скажу за всех мужчин. Все-таки, ну, одному нужно, чтобы было вкусно приготовлено, второму, чтобы было Мгм. чисто. Но именно в моем случае то, что ты делаешь, это вот именно такая теплота отношений, когда ты подходишь ко мне, и ты очень тактильная, любвеобильная, и мне это, ну, лично в моей жизни это номер один. Да, то есть как бы проявление ласки, вот это уже после пробуждения, задает тон для тебя на весь остальной день. И мне вообще очень нравится, когда я просыпаюсь позже, я начинаю убирать постель, застилать, и ты всегда подключаешься, и у нас уже сложилась такая традиция, что мы вместе застилаем постель, и для меня тоже эмоционально это очень приятно. Но правильно ты сказал, что на самом деле потребности у партнера бывают разные, и язык любви может быть тоже другим, что для тебя очень важно вот это такая проявление ласки, это тактильность точнее, а для кого-то, может быть, она и не нужна, а какие-то другие являются действия показателями проявления любви. И тогда у меня еще к тебе есть вопрос, он вырастает из этих дальше, то, что для того, чтобы были какие-то отношения, нужно, ну, общаться. И вот у меня к тебе вопрос насчет разговора с тобой. Достаточно ли тебе, сколько времени с тобой, ну, уделяю на разговор? Выслушиваю ли я тебя? Вот. Мне, ну, важно это, и я думаю, важно будет для тех, кто нас смотрит, знать, насколько это влияет на отношения внутри семьи. Я могу сказать, что общение, то, которое есть между нами, это очень важно. И уже ни для кого не секрет, давным-давно ученые все подсчитали, что у женщины потребность там выговориться к сравнению там 5000 слов в день. Я сейчас, правда, не помню дословно эту статистику. Для мужчины она в разы меньше. И я понимаю, что когда жена снова там
пристает к нему со своим желанием поболтать, у него нету такой потребности. И выслушивать мужчине гораздо сложнее. Ну, даже просто помолчать и сделать вид, что ты слушаешь. Вот, что это сложно, и я бы сказала бы, что ты в этом плане исключение. И мне хотелось бы, чтобы другие мужчины просто развивали у себя этот навык. Когда это понятно, что у нее есть потребность, это у тебя этой потребности нету. Но в этом плане нужно подстраиваться друг друга, идти навстречу. И даже если у тебя нету такой привычки говорить много, говорить ей о своих чувствах, что это всего лишь навык, который можно развивать. И мне очень приятно, что ты очень общительный, и я полностью в этом плане чувствую удовлетворение. У меня нету такого, как бы сказать, не закрытой потребности, что я расстроена, что я не чувствую себя выслушанной, не чувствую себя важной, потому что ты всегда уделяешь мне это время и внимание, потому что ты сам по себе очень общительный, это твоя такая черта личности. А есть просто мужчины действительно гораздо более закрытые. И хотелось бы их призвать, что если вы хотите, чтобы ваша женщина чувствовала себя более удовлетворенной в отношениях, дайте ей возможность эту выговориться. Просто проявите к ней внимание. Не спешите скорее убегать по своим делам. Просто останьтесь с ней, задайте пару вопросов и просто выслушайте. Это будет очень приятно, и возможность выговориться. Особенно это вот красным просто цветом можно выделить для мамочек в декрете. Потому что у них вот это просто так, если она на работе, либо еще где-то могла это реализовать, могла пообщаться с тем, то так они создают там мамские чатики какие-то, чтобы общаться, но все-таки хочется и с мужем тоже общаться, чтобы с ним не отдаляться. Поэтому в этом плане на мужчину ложится еще большая ответственность, грубо говоря, принять весь удар на себя. И вот если она не общалась с кем-то еще другим, чтобы быть тем человеком, который ее выслушает, услышит и просто даст ей выговориться. Просто мне кажется, что когда даешь выговориться, ты освобождаешь место для другого, для вдохновения, для любви, для мечты какой-то. То есть вместо того, чтобы женщина внутри вот съедала себя тем, что она не смогла выговориться, мужчина раз отмахнулся, второй, пятый, а это же все копится. Да. Я не хочу, чтобы этот буфер типа переполнился внутри, вот, да, вот. Я хочу, чтобы там всегда было место для нового чего-то. И я скажу даже так, что я не всегда был такой. Я в свое время наломал в чем-то дров, я поступал, ну, вот как мужик иногда, да, вот, мужик, а есть мужчина. Я четко разделяю эти понимания, и я хочу призвать наших мужчин всегда быть мужчинами, не мужиками. А это значит, что иногда нужно поступить со своими какими-то амбициями, своим временем, еще какими-то планами, в плане, то есть поставить на первое место семью, потому что часто мы гонимся больше заработать, что-то сделать, не осознавая, что для жены первая ценность – это рядом любимый, который заботится о чувстве безопасности. И вот у меня к тебе, соответственно, вопрос. Нет, твоя очередь задавать вопрос. Ладно, я свой оставлю на потом. Ну, я хочу сказать, что ты правильно подметил, что это крайне важно выговариваться, что это копится, и не просто копится, а физически, вот как чайник, который закипает, что если женщина не выговаривается, у нее там это дает проявляется в психосоматике, то есть реально там у нее давление повышается, неважно, и о чем она хочет сказать. И даже если она хочет пожаловаться, как она устала за этот день, как там ее все достало, чтобы мужчина не принимал это как на свой счет, что раз она жалуется, значит я не справляюсь, а понимать, что просто ей нужно выговориться, и она не имеет против тебя что-то. Как раз она тебе выговаривает это, значит, она доверяет тебе, и именно в тебе нашла этого человека, который может ее услышать и оценить этот ее жест, доверие, проявленное к тебе, и просто выслушать и не принимать все на свой счет. И в этом плане я могу тоже заметить, что у тебя есть какая-то такая черта, либо вот мы совместно пришли, что когда вдруг меня накрывают эмоции, мы с тобой, ты это чувствуешь,
вот твоя какая-то, не знаю, такая врожденная внимательность, хотя, возможно, она не врожденная, а приобретенная, но мне очень приятно, и ты понимаешь тоже, что у нас возникла потребность поговорить, и в семье бывает сложно, вот чтобы никто не отвлекал, а вот выйти и вдвоем наедине просто прогуляться по улице, неважно, хоть это даже будет полчаса, но просто чтобы никто не отвлекал и просто поговорить. И когда вот я тоже говорю, что я просто злюсь, это не значит, что я злюсь на тебя, а вот какой-то факт происходит, который мне не нравится, для меня это стрессово, некомфортно, и я об этом тебе высказываю, и для меня приятно, что ты не закрываешься в этот момент, когда я тебе говорю о чем-то, что мне не нравится. И поэтому я вот как бы еще стараюсь подчеркнуть тебе, что это не связано с тобой, что это мои эмоции, и мне некомфортно в этом состоянии. Вот. И как бы как я бы, наверное, задала бы вопрос, как тебе удается не закрываться в этот момент, если вдруг меня прорывает какой-то речевой фонтан, мне хочется высказаться, и ты не закрываешься. А знаешь, мне важно, что ты скажешь. Вот ты очень интересный, у тебя очень острый, быстрый ум, ты очень организованно, грамотно. Ну, то есть то, что ты говоришь, для меня это не просто слова какие-то фоном где-то, а мне это правда интересно. И даже сейчас такой казус получился, да, что я учусь в MBA, у меня свои какие-то защиты, да, свои какие-то курсы, да. Ты училась на психолога, и у тебя свои какие-то уроки были. И иногда мы с тобой пересекались прямо в одном и том же, да. То есть мое образование, оно более экономическое, техническое, айтишное, скажем, да. Твое совершенно из другой сферы. Но оказывается, что у нас есть блоки, которые мы вместе с тобой изучали. И мне нравится, что когда ты говоришь, то для меня это действительно откровение. То есть ты не говоришь ведь пустого. Ты не говоришь просто, чтобы занять время. И мне это правда интересно. Я учусь у тебя многому. Мне нравится с тобой общаться. И я помню, как первый раз, помнишь длинный наш диалог, сколько да продлился? Первое свидание? Нет, диалог. Первое свидание, нет, точнее монолог. Там, Первое свидание у нас с тобой было 7 часов да, вместо монолог у меня запланированного тоже часа был двух. длинный. Но монолог там был такой прям шикарный. Вот. Но мне было интересно слушать тебя. Даже в таком вот длинном спиче. Не то, что там 5-10 минут. И если мужчина иногда там... Я замечал такие парочки, жена начинает говорить, буквально спустя 20 секунд он такой, все, хватит, как бы, да, то есть тормозит ее, мне просто жалко. Я думаю, что она думает, что он ее не уважает. А я бы не хотел, чтобы ты думала, что ты мне безразлична. И даже если тема мне, признаюсь, даже если, блядь, не совсем интересна, и даже если я уже знаю о чем-то, ты, может, повторишься или что, я все равно буду слушать тебя и буду говорить, что да, и задавать наводящие вопросы и прочее. Ну, потому что я хочу, чтобы ты знала, что я тебя слышу. Не только слушаю, но и слышу. Поэтому это на самом деле легко. Ну, хотя надо отдать должное, что я ведь получаю обратное, когда я тебя выслушиваю. Ты спокойно, уравновешенно. Вот какие ты чувства испытываешь, когда ты знаешь, что я тебя слышу? Я чувствую, что я не одна. Для меня это самое главное, что даже когда ты проявляешь ко мне это внимание, я не чувствую себя оставленной, брошенной, наедине со своими мыслями, проблемами. И, может быть, да, я могу там одну и ту же историю рассказывать несколько раз, и это очень ценно, очень приятно. Здесь такое проявление очень глубокой заботы о другом, когда вместо того, что ты мог бы сразу мне сказать, стопы, эту историю я уже слышал, вот, что тем не менее ты проявляешь вот эту чуткость, выслушиваешь, и и для меня, вот если вот у меня какой-то, не знаю, какая-то моя, у каждого есть свое кино в голове, да, если вот эта история опять для меня как-то стала актуальна, и я могу просто ее там транслировать, ее вывести из себя, вот, просто вынести на свет, так можно сказать, вот, что если бы ты отмахнулся бы, я почувствовала бы сразу себя неинтересной, что и не просто неинтересной, а даже, ну, как бы это твоя потребность,
там выговориться, решаю ее сама, я тебе тут не партнер, вот такое. То есть для женщин это очень важно, и в этот момент самое главное, что я чувствую, это то, что я не одна. И очень ценно, что ты проявляешь вот такую заботу, даже если это не совсем интересная история. Но еще я бы, получается, могу то, что ты сказал, резюмировать так, что это и акт заботы, и при этом еще и мотивация для женщины все-таки развиваться, чтобы беседы были не просто бытовые, касающиеся там, а сколько мы коммуналки заплатили там, а вот это вот, а по-моему, молоко подорожало, яйца подорожали, вот что-то такое, что мы можем обсудить с тобой не только бытовые темы, но и наши с тобой чувства, эмоции, как прошел день, что было тяжело, да, в каком-то моменте, когда было радостно, например, там где-то похвалили, либо я сдал тест на отлично, и мы можем порадоваться, и что, то есть это тоже важно для женщины, чтобы мужчине было интересно с ней самой тоже развиваться. И даже, по сути, и мы развиваемся с тобой вдвоем, как ты говорил, вдвоем проходили обучение, и можно сказать тоже, что хороший такой совет для пар — развиваться обоюдно, всегда, постоянно вместе. Я просто вот недавно записывал видео для своего мужского канала, и я говорил о том, что сейчас, да, мы вот пришли тоже к какому-то такому мнению о том, что иногда мужчина хочет быть героем в глазах своей жены. Он старается много что сделать, а иногда для этого все, что нужно, просто помолчать и послушать, что она говорит. Мне кажется, это прям, ну, вот как я понимаю, судя по себе, по крайней мере, что это на самом деле очень важно. Ну и давай, наверное, ты подведи итоги нашего сегодня легкого такого чаепития. Как профессиональный психолог, я уверен, тебе есть что сказать, оставить вот какое-то заключение, вызов какой-то тем, кто нас смотрит. Скажу, что золотые слова, то, что ты сказал, что иногда для женщины важнее, скажем, не кусок мяса, который ты домой принес, а просто, чтобы ты проявил к ней внимание и выслушал ее. И поэтому то, что мы сегодня здесь сказали, можно резюмировать для пар, у которых и так все прекрасно в отношениях, что важно, даже это, грубо говоря, как у вас со старта, вы вот купили вдвоем, приобрели прекрасный сад цветущий, но чтобы он и дальше продолжал цвести, это выслушивать друг друга, всегда замечать проявление заботы и внимания друг к другу и подмечать это и хвалить. Не просто, что вот спасибо ты, вот, ну, как бы мы пьем чай, а я говорю спасибо, что ты налил мне этот чай, позаботился обо мне, как о девушке, поухаживал за мной, мне это приятно. И точно так же, как, ну, и ты всегда меня благодаришь, даже за любую мелочь. То есть хвалить друг друга, замечать усилия, благодарить, очень много говорить, стараться, это больше как бы просьба к мужчинам, развивать свой навык слушания. Это он очень важен в семейной жизни. И еще двоим непрестанно развиваться, чтобы вам было всегда интересно друг с другом, и чтобы ваши беседы не скатились только к обсуждению бытовых вопросов, заниматься чем-то, развиваться. Боюсь удлинить наше видео слишком, но я все-таки добавлю еще одну вставочку. Мы с тобой были не так давно на энкаунтере. Ну, для наших слушателей это, скажем так, тусовка некая, да, где мы собрались вместе пообщаться, вот, да. Более знакомая, наверное, версия — это что-то похожее на ретрит. Да, типа ретрита что-то, скажем так, да. И мы с тобой 3 дня были вместе, да, все, со всеми принимали участие, все. А потом мы приехали домой, я говорю: Настенька, я так по тебе соскучился. То есть мне не хватало вот так с тобой, потому что наш эфир сегодня, это вот, наверное, вот примерно так наши разговоры с тобой обычно проходят, когда мы в кухне садимся, мы так пообщались, я говорю: Настенька, почему мы это не записали? Ну, это же кому-то поможет. И сегодня вот мы приняли решение, да, вот наши беседы такие, просто делать на камеру, то, о чем мы и так говорим дома,
и делиться со всеми. Я вот Да. хочу вернуться к вопросу, да, что 3 дня вместе с тобой, а потом говорю, я по тебе соскучился, у меня была нехватка вот этих глазищ, которые только на меня смотрят, не на кого-то там другого, как там говорит проповедник, кто-то, как там поют, или там что-то, да, а важно было, ну, именно вот что ты мне скажешь, как ты меня слушаешь. Это отдельная тема, как ты меня слушаешь. Я думаю, мы этому посвятим отдельное видео. Все, я заканчиваю, любимая. Давай, наверное, да, ты уже закругляй, финишируй наш сегодняшний Да, мы так разговор. тоже немножечко затянулись, хотели просто вот кратенько поделиться теми вещами, которые мы делаем. Мы как новоиспеченная семья, у нас не такой большой стаж, вот, летом этим будет 2 года, но тем не менее вещи, которые мы приняли решение для себя делать с самого старта и не понижать планку, уже держаться определенного уровня и не спускаться ниже. Мы просто себе этого не позволяем. И это помогает нам и дальше быть счастливыми, довольными в своем браке. В дальнейших видео мы хотим делиться какими-то ошибками, которые мы вынесли из своего опыта. Из прошлой жизни, можно сказать, условно. Да, что у нас у обоих был негативный опыт, и он нас очень многому научил. И говорить о тех проблемах, которые существуют в браке, о разочаровании, о утере уважения к партнеру, страсти, многих таких проблемах, которые существуют в семьях, когда люди перестают слышать друг друга и теряют взаимопонимание. Мы хотим записывать эти видео и делиться с вами, если вам это будет так же полезно, как это полезно нам, мы будем очень рады. Так что следите за нами, будет много интересного. Пока-пока всем. Не привык ты на восточный манер. Я обожаю с тобой разговаривать. Готов с утра до вечера. Знаешь, для женщин это звучит еще более сексуально, чем все остальное. Как я тебя люблю. И я тебя люблю.